Перед Верховной Радой клетка с лозунгами. В ней бывший владелец Межигорья, ныне депутат от оппозиционного блока Сергей Клюев. Актер чувствует себя в новой должности хорошо и от неприкосновенности отказываться не собирается. И сейчас хочу, чтобы с меня эту недоторканность не снимали, адже Верховенство права в ГПУ недостаточно надало доказів до факту моих каких-то и просто это воля лишь Політична моїх політичних опонентів, активісти удивлені, що через год після майдана Сергій Клюєв на свободі. Между тим, іменно украл у государства более 15 мільярдів гривень. Той, який разом з братом вкрав українців 15 мільярдів кредитами державних банків, той Сергій Клюєв, який разом з братом, забрав нас 8 мільярдів на найдорожчий в Європі зелений тариф, так зване така звана корупційна схема бортів клюєвих. Ця людина має сидіти за гратами. Законопроект о снятии неприкосновенности уже подан в Верховную Раду. Депутаты непременно должны его принять, считают общественники. Иначе им нечего делать в парламенте. Такая бездеяльность Верховной Рады свидетельствует про ее неспособности представлять интересы украинского народа. То есть не снимать недоторканность Сергея Клюева, это все одно, что не снимать недоторканность Виктора Федоровича Януковича. Вопрос по снятию неприкосновенности парламент рассматривает сегодня. Судя по настроениям большинства, закон должен Должен быть принят, говорят нардепы от коалиции. Оксана Витер, Андрей Яковенко, 17 канал. Желаем вам мира.